Светлинская сельская библиотека, стих Александра Сергеевича Пушкина «Зимний вечер», рассказывает Красавица Савелий. Буря мглою небо кроет, вихри снежные крутя, то как зверь она завоет, то заплачет, как дитя, то по кровле обещал, и вдруг соломы зашумит, то как путник запоздал, и к нам в окошко застучит. Наша ветхая лачушка и печальна, и темна, что же ты, моя старушка, приумолку у окна? Или буря завыванием ты, мой друг, утомлена, или дремлешь под жужжанием своего веретена? Выпьем, добрая подружка, бедной юности моей. Выпьем с горя, где же кружка? Сердцу будет веселей. Вспомни песню, как синица тихо за морем жила. Вспомни песню, как девица за водой поутру шла. Буря мглою небо кроет, вихри снежные крутя. То, как зверь она завоет, то заплачет, как дитя. Выпьем, добрая подружка, бедной юности моей. Выпьем с горя, где же кружка? Сердцу будет веселей.